Как чихают китайцы? Как чихают китайцы? Как чихают немцы? Как чихают китайцы номер 2? Сюсь. Как чихают американцы? Как чихают американцы? Как чихают русские? И весь дом разрушился нафиг. Как чихают американцы? Как чихают грузины? Как чихают французы? Да блин. Как чихают итальянцы? Как чихают поляки? Ну, то есть люди, которые живут в Польше. Ша-ша. Ну что ж, а я загружаю первую часть. Ведь это вторая сейчас часть заканчивается. А я сейчас загружаю первую. Ну тогда, пожалуйста, поставь лайк, подпишись на канал, на мой. И напиши комментарий, если у меня не отключены комментарии. Ну что ж, пока.